Всем привет! Сегодня хочу поздравить всех с 23 февраля. Желаю всем, самое главное, здоровья, ну и в последнее время мирного неба. Я считаю, это самое главное, чтобы это было, а остальное все будет. Если есть желание, всего можно достичь. Вот. Всех с праздником. И у меня есть предложение, так как очень много звонков поступает, мне бы что-нибудь полегче, попроще, под мотор 9,9, ну, даже пятнашка, да, а то уже и выше идет. Вот. Очень много таких звонков. У меня есть предложение, давайте в комментариях каждый, кто заинтересован в этом, напишет свои пожелания, то есть какой размер, какая ширина, минимальная я имею в виду, для того, чтобы облегчить это все, какая высота борта нужна. То есть все вот эти вещи, вот, мы попытаемся все это скомпоновать как-то в кучу и выявить тот, получается, минимальный, но самый комфортабельный, грубо говоря, проект, да, корпус лодки. Что мы сделаем? Мы сначала, получается, скомпонуем, да, все пожелания, сделаем 3D-модель, обсудим с вами эту 3D-модель, вот, что может быть изменить, какие-то, может быть, рундуки необходимые, либо вообще не нужны, самоотливной рецесс, нужен он, не нужен, много вот этих мелочей. Мы попытаемся скомпоновать все это дело, обсудить все вместе с вами же опять, вот, и создать лодочку. У нас есть полигон, который не замерзает, можно там все это протестить, проверить, мотор 9,9 есть, все характеристики, все можно будет это сделать. И максимально постараемся к сезону это уже воплотить в жизнь. Вот такое предложение, если кому интересно, пишите комментарии к этому видео. Я думаю, что мы сможем что-нибудь сделать. Все, еще раз всех с праздником. Всем пока.